Миша, ты не сюда сядь, а сядь вот сюда, хорошо? Потому что вы будете с девочками втроем работать. Вот сюда сядь. Да. Do you know, say, you were doing something about, but say, you have done it. Okay. Be careful. Do not say. Do not. Not know. Okay. Не говори, что делал, а говори, что сделал. Maybe this proverb will help us today. Because it's very important to understand that. Do not say you were doing something, but say you have done it, okay? And at first, our aim is, be careful, you can see the Russian variant and English. I will read you English variant, look through these aims and objectives, and translate it for you. To revise grammar materials, connecting with past simple tense. The first, objectives. To revise, in what situations we use past simple tense, try to use it in your own speech. Next, number two, vocabulary. To evaluate what new words students have learned. Number three, reading. Reading for specific information to know more about world music star. Okay, is it easy or difficult to understand? Aim and objectives. Is it easy, Alina? Is it easy? It's very easy because we have Russian variant and English variant. Okay, perfect. Past simple tense for today. And let's continue. And first task is, tell the class what you can remember. Миша, what did you remember in the Russian? Вспомните. Okay, right now we have 6 questions. But I will help you. And there are 6 beginnings. Вероника, what is it, beginnings? Beginnings – это начинать. Начало, да? Начало. Okay. I will look through. I will read it for you. And after that, I will ask you some questions very quickly. Use, please, these beginnings in your answers. Okay, what was the name of your first school? Alina, first school. My first school was... Number 10? Am I right? Number 10, no? Number 10. Number 10, okay, perfect. Dasha, please stand up and answer. What was the name of your first school? It was a big school. Was, be careful. It was a big school. Mm-hmm. Okay, school number 10? Yes. Okay, thank you. Sit down, please. Artem, stand up, please, and answer. Can you remember your first classroom? The classroom. Classroom or classrooms? Be careful. Where or was? Big and beautiful. Big and beautiful, thank you. Полина, how many children were there? 12. In all class, in all your first class. We are 28. Okay, thank you. Next, Stesha, please. Who was your teacher? Teacher's name? My teacher's name is... Stop. Is? Right now?
We talk about the past. Who was? Was. Okay. Do you remember your first teacher? Irina Alexandrovna. Irina Alexandrovna, okay, perfect. And the last one, please, Anya. How old were you? I was... The first class. Yes. The first class. Then... Use, please, this construction. I was... How many? 7, 8, 9, 10? 7. Okay, perfect. Thank you. And let's continue. This grammar material, and that's why we will talk in Russian. Mm-hmm. Итак, мне бы хотелось, чтобы вы мне сказали, как вы понимаете, что такое прошедшее простое время. Своими словами не бойтесь высказываться, да? Any volunteers? Okay, Миша. Прошедшее простое время – это то время, которое уже произошло. Действие которого уже произошло раньше. Так. И результат был раньше. Хорошо. Даша, есть что добавить? Пока нет. Пока нет. Артём? Прошедшее простое время обозначает действие, завершённое в прошедшем времени. Прошедшее. А есть такие вот слова-маркеры? Какие есть, Вероника, слова-маркеры? Например, есть у них, это было вчера. Так. И, например, last Sunday. Просто воскресенье. Почему нет? Даша. Например, never, ever. Когда-либо и либо никогда. Угу. Путаем немножко. С чем мы путаем? Одно из последних времен, которое мы изучили. Past. Past? Perfect. Вот. С чем путаем? Нет, Даша. Present perfect. Что потом еще будем разбирать эту разницу и сравнивать. Давайте посмотрим и проверим. Да? Простое прошедшее время используется, чтобы рассказать о чем-то, что произошло в определенное время в прошлом. Вы абсолютно правильно все сказали. Да? И те самые слова-маркеры мы видим. Okay, let's talk about the verb to be. And I will tell you some information, of course, in Russian. Скажите мне, пожалуйста, перед тем, как перейти к формированию отрицательных и вопросительных предложений, да? Скажите мне, пожалуйста, глагол to be сколько форм имеет? Подсказка, да, Магомед? Сколько? Три формы имеет, да, глагол to be. Какие это формы, Дима? Это для тех, кто хорошо видит, да, подсказка на доске. Денис, скобочка, первая строчка. Окей, sit down, please. И attentive. Внимательно. Окей, okay, Полина. It is I. Ну-ка, первый глагол еще раз говорю. I am. Вот именно, не am, а am. Am. Is a. Вот немаловажная строчка у нас вторая. В чем ее особенность? Прочитайте и скажите мне по-русски. На чем нужно акцентировать свое внимание, когда мы используем глагол to be в прошедшем времени? Так, а еще, кто еще понял? Знаете, нужно просто прочитать и понять, здесь все очень ясно. Вероника. Что did это было, а verb это находиться. Не совсем так. Посмотрите внимательно, давайте вместе переведем. Мы не используем вспомогательный глагол did, когда мы составляем предложение с глаголом to be. Вспоминаем, это мы уже учили. Итак, первое утвердительное предложение. Итак, здесь вы можете увидеть S and P и многоточие. Как вы думаете, что это? Вы тоже знаете, для формирования предложения настоящего простого времени с глаголом to be. Что нам необходимо на первом месте? Теперь мне прочитайте эту схему. Прочитайте. Вы это знаете, Артём? Нужно подлежащее. Подлежащее, все верно. Так вот, это у нас то самое subject по-английски, да? Подлежащее. А на втором месте у нас, ну, собственно, сам, Миша. Сам глагол to be. Отлично. По-английски это будет predicate. Ну и дальше у нас тут оставшееся сочинённое предложение. Окей, Ангелина, read please this example. Jack was at... Be careful. Was. Was. At the... There. Stadium. Stadium yesterday. Окей, thank you. Миша, сформулируй мне отрицательное предложение. От исходного, от того, которое мы видим утвердительно на доске. Was it
Можно поближе подойти, Джек должен стадион. At the stadium. Давайте проверим, прав ли Миша. И правильно ли он сформулировал отрицательное предложение? То есть, Миша, присаживайся. Абсолютно верно. У нас что, Стеша, возникает в отрицательном предложении? Появляется? Появляется частичка not. Частичка not, очень просто. Она ставится у нас после? Стеша. После глагола was или был. Отлично. Вопрос. Составьте мне, пожалуйста, общий вопрос. Общий вопрос. У нас Надя... Каким образом так понять, что такое общий вопрос? Ну, он строится... Нет, я не поспрашиваю, как он строится. Я спрошу особенность общего вопроса. Что он требует? Это вопросительный вопрос. Ой, Даш, ну что ты делаешь? Слышишь, вопросительный вопрос. Ну-ка думай, думай. Требует краткого ответа. Абсолютно верно. Требует краткого ответа. Да или нет? Сформулируйте мне, пожалуйста, Артем. Was Jack at the stadium yesterday? Давайте проверим, прав ли Артем. Абсолютно верно. Смотрим. Что у нас меняется, Арина, местами? Что меняется местами, Полина? Was или were и с Джеком. Хорошо, все понятно. Окей, right now, please. Посмотрите внимательно. Перед вами таблица. Скажите, пожалуйста, чем она отличается от предыдущей? Здесь все то же самое или нет? Вроде те же самые схемы, те же вроде самые subject, predicate. Только внимательно, внимательно. Почитайте мне таблицу. Что-то новенькое, может быть, появилось в этой таблице? Еще. А не надо бояться, надо поднимать руку и отвечать, предполагать. Давай. Ну, тут место глагола to be did. Абсолютно верно. Но не совсем так. Не то, что место глагола to be did, да? А вместо глагола to be, какие у нас здесь глаголы? Здесь он как бы один. Какой это глагол? Если кто-то это вспомогательный глагол, да, мы видим, например, в отрицательном. Но здесь предложение используется какой глагол, Вероника? Смысловой глагол. Смысловой. Да. Хорошо. Хорошо, отлично. Теперь смотрим. Особенность отрицательных предложений в чем? Ну и вопросительных, конечно, да? Я для вас приготовила общий, уже специальный вопрос. Артем? Добавляется... Глагол did с частицей not. Какой глагол? Вспомогательный глагол. Будьте более чётки в своём ответе. Вспомогательный глагол, абсолютно верно. У нас возникает вспомогательный глагол did. Если это вопрос, то так же, как и с was и был, что происходит? На схеме видно. Надя? Меняются местами, абсолютно верно. Чем отличается общее от специального? Посмотрите по схеме, скажите мне, пожалуйста. Миша? Ну, вообще требует более развернутого ответа. Так, ну-ка думаешь, Миша. Вот сейчас сосредоточься, ты знаешь, что сейчас перепутал немножко. Общий – это для краткого ответа, а специальный – это для более развернутого ответа. Хорошо. И что появляется у нас на первом месте в специальном вопросе? Там… Как называется? Смотреть на глагол – это did. Окей, thank you. Вопросительное слово. Вопросительное слово. Отлично. Окей, let's talk in English. And the first, please enclose, like here. Okay. On your tables, you can see encloses. Enclose in Russian, приложение. Enclose number one, please. Take it. And the first task will be write down its individual verb very quickly, very very quickly. Write down, please, negative and questions. There are three sentences. Okay, for this word you have 3 minutes, very quickly.
1 minute and a half. Last. Okay, 1 minute and we will start. Perfect, perfect. Okay, let's check. That's enough for this group. Let's check. And the first sentence, positive I mean, is he was ill yesterday. Okay, any volunteers? Let's check. Negative. He was not ill yesterday. Okay, let's check. Perfect. Right, you are. Artём, question. Was he ill yesterday? Uh-huh. Okay, right, you are. Next, please. Sentence, they watched her film last night. Negative, please. Misha. They didn't watch the horror film last night. Okay. They did not watched or watch? Watched. Watch. Watched. Watch. Так, окончание есть или нет? Нету. Объясните мне, почему. Вероника. Абсолютно верно. То есть у нас окончание иди как бы смысловой глагол как бы отдает вспомогательному, а дважды в английском языке мы не указываем на одно и то же время. Next, please. Question, Полина. Did watch the film? No. Я бы с тобой не согласилась. Внимательно. Тебе нужно ставить какой еще раз вопрос? Общий. Общий. Значит, смысл общего в чем? Нужно непосредственно специальный вопрос, нужно посмотреть на стол. А в общем нужно себе написать. У тебя же все правильно, почему говоришь? Ну-ка сосредоточься. Стоп. На втором месте. Что должно стоять? Вот только Вероника ответит, что должно стоять. Помоги Полине. Подлежащее. Где же оно у тебя? Все, я обязательно поменяла. Давай, скажи мне правильно. Did they watch a horror film? No. Night. Last night. Артём, но есть еще одна ошибка. Полина, бери ручку и исправляй. Глагол watch употребила в прошедшем времени с окончанием ed. А тут есть вспомогательный глагол did, который забирает на себя. Absolutely right. Полина, please check it and rewrite. Did they watch? Mm-hmm. Okay, and the last sentence. She made a cake yesterday. Стеша, отрицательно. Negative, please. She didn't make cake yesterday. Perfect. Right, you are. Not made. Make. Mm-hmm. And the last. But special question. Special question. Даша. Did she make a cake yesterday? Mm-hmm. Вот здесь могут быть вариации. Вы же понимаете, что специальный вопрос можно как бы к любым членам предложения, да,
второстепенным членам предложения, но к любым. Хорошо, Миша. Здесь могу уже отличаться с моим ответом. Вот she made yesterday. Вот she made yesterday. Угу. А в схеме помнишь пунктиром было что? Пунктиром. Какой? And look here. This special for you. Look at me and look here. Again. What is it clap? Do you know what is it clap? Clap. Perfect. Clap. Okay, thank you. Okay, let's start. Mm-hmm. Let's start. Okay, clap, clap, clap your hands. Clap your hands together. What is it, stamp? Stamp. And perfect. Stamp, stamp, stamp your feet. Stamp your feet together. Next. What is it, touch? Touch, touch. Show me. What is it, touch? Don't know? Perfect. Now, Stesha. Touch. Touch, touch, touch your ears. Not nose, but ears. Touch your ears. Touch, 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 touch. Просто взяли себя. Touch, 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 touch. Потянули себя за ушки. Touch your ears together. Thank you. What's it, cheeks? Show me. Perfect, Полина. Cheeks. Okay. Touch, touch, touch your cheeks. Touch your cheeks together. Mm-hmm. What is it, shake? Shake, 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 shake. Shake, shake, shake. Perfect. Shake, but not head. Your arms, arms, arms. Shake, shake, shake your arms together. Thank you. And the last, please. Smile. What is it? Smile. Perfect, Alina. Smile. Smile, smile. At your friends. Where are your friends? Smile, smile to your friends. Perfect. Smile, your friends together. Thank you. Okay, sit down. Okay, and we continue. Look at the picture. Who is this man? Who is this man? Any volunteers to answer? Who is this man? Do you know? No? No, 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 no. Uh-huh. Interesting. Open, please. After some minutes, you will know about this person. And we will read a very interesting text about this. I'll help you. He is singer. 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 Vivian. Okay. Please, open your desks here. Mm-hmm. As usual, please open the folder папка, помните, folder with computers right now. Open the folders with name user. Mm-hmm. With name all SRV 10. Okay. Даша, quicker. No. Okay. As usual, folder. Folder English language, please. Yes, Tisha, yes, quicker. And here, enclose four. Please, name it for me. Okay, Artem. His name? Is Elvis Presley, perfect. Open this text, please. Okay, and right now, the task is enclose number two. Please take it from your sheets of paper, enclose number two. Mm-hmm. And the task before reading, you should be careful. You can see English variant and Russian variant of your task. Enclose number two. Mm-hmm. This list of places. Enclose to Dasha. Mm-hmm.
Look at this list of places, read the story quickly, and put them in the correct order. Don't worry if you don't understand everything. Don't worry if you don't understand everything. Let's read these places. Let's read these places. Any volunteers? You also, boys. Roman calls number two. Artem, read please them. Mississippi, Memphis, Germany, New York, Sun Records Recording Studio, Hollywood, Graceland. Graceland, perfect. You have for this work 8 minutes. Very, very quickly. Read this task and use the text from computers. Boys and girls, you have 3 minutes and a half. Okay, 2 minutes and we will start.
Okay, 1 minute and we will start. Perfect. Let's start. Let's start our and your answers. Okay, your answers. Look, please, on the computer blackboard, please. And the first, please, is Mississippi. Okay, Dasha. One. Not one, but the first. The first. Okay, right you are. Number two, the second one, Veronica. Is the second. Remember about their second. Avinisha, number three. Sir, record studio. Perfect. Right, you are number three. Alina, number four. New York. New York. Okay, Alina, right. Artem, number five. Number five is Hollywood. Hollywood. Mm-hmm. Right, you are. Nadia, you're last. Again. Карина Степановна подсказывает. Germany. Okay, perfect. And of course the last one is Magomed, wait please. This place for us. Divide. Divide and steal. Разделить слово на две части. Где его было? Почему чиф? Здесь развеселение. Grace. Хорошо. А это? Okay. And before the next exercise, look into the blackboard. Look into the blackboard. Here you can see new words. Let's read them very, very quickly, one by one. And be careful with the number two, number three, and the nine. Special for you, I prepared the transcriptions. Mm-hmm. Alina, let's start. Four. Okay, one by one. Ангелина, sit down, please. Ангелина. Да, сложно тебе слово досталось. Вспоминаем. Буквосочетание, да? Точнее, вот здесь, да, буквосочетание. Буквосочетание CH. Дает нам какой звук? В транскрипции мы видим это как вот такой вот двойной звук. Ангелина, присядь. Алина. Чёц. А почему чёц? Где ты видишь звук вообще С? Посмотри, почему Ш. И здесь одинаковый звук. Смотрите, буквосочетание повторяется. Дима, Алина, сюда. Джадж. Нет, джадж, это судить. Окей, Миша. Ну? Чоч. Чоч, конечно. Чоч. Perfect. Number three. Translations for you in your computer's variants. Mm-hmm. Transcriptions. Number three. Вот это слово я специально вынесла вам на доску, потому что оно читается не по правилам. Посмотрите на транскрипцию. Если я специально написала эту транскрипцию и эту, потому что здесь в слове церковь звук CH читается как Ч, а здесь... Посмотрите. Правильно, Артём. Давайте не с места все-таки. Артём. Wire. Wire. Okay, be careful. Number four. Number four. Okay, let's continue. Стиша, number four. Perfect. Вероника. Recording studio. Okay, number six, Миша. Number six. DJ or disc jockeys. It's number seven, but six for Даша. Даша, for you, number six. Six. Secretary. Perfect. Right you are. Nadia, eight. Double E. Какой нам звук дает двойное E? T. E. Звук E такой же. T. Teenagers. Number nine. Transcription and translation in your computer errands. Okay, N. Appear. Да? Одно из сложных слов. Appear. Appear. Okay, number 10. Тема. Lonely. Okay, and the last one. Дима, try to read this. Here.
Heart. My heart. Heart. And Полина, please read this word. Закрытый слог. Слово заканчивается на согласный, значит, двупостоящее под ударением, а это именно первая буква в этом слове считается как? Это закрытый слог. Значит, слог считается по особому правилу. Как в слове флаг. Флаг, значит, это что? Э. Attack. Okay, heart attack. Okay, right now in clause number 3. And Alina, read for your classmate. Years. For example, 1934 год. Давай напомним своим одноклассникам, как читается такое, такая дата. Перед тем, как делать, подзабыл, да, Тюма? Окей, стиша. Абсолютно верно. Мы делим на две части. Okay, let's start very, very quickly. You have for this word only 2 minutes. 2 minutes, fine. Alina, ready? Angelina. Okay, be careful. The next time was this one. Okay. Okay. Ready? Be ready to read sentences from the text about Alice with these years and these places. Okay, let's check. Yes? The first is Mississippi. And read please for us, Alina, the year. 1940. 35. Не обращаем внимания, да, на звонок. Мы чуть задержимся. Okay, next please, number 2. Memphis. Миша, the year. 1978. Okay, read please the sentence with this year from this text. When he was 13, his mother bought him a water, Elvis. Guitar. Stop. Maybe guitar. That's enough. When he was 13. Артём, можешь по-русски объяснить? Как? Что нужно было здесь сделать? Здесь нужно было от числа его рождения прибавить 13 лет. И получится как раз тот год, который ты прочитал. Окей. Okay. Next, please. What about Germany? Germany. Магомед. 1958. Perfect. Please, Даша, New York. 1955. Uh-huh. Миша, about recording study. 1954.
before, perfect. And last, Hollywood, Stesha. Are you ready with Hollywood? No. No, okay, Veronica, what about Hollywood? No, sure. Nadia? 1955. Five? Five. No, and? 96. 56. Okay, and read, please, the proofness from the text. Доказательства прочитай мне. About Hollywood. Почему не 55-й, да? Почему 56-й? Following here. Yeah, he went to Hollywood. Окей, стоп, thank you. В предыдущем мы говорили о 55-м. А что такое Полина, the following here? 1977. Okay, and look please at the computer blackboard. And here you can see some years which we didn't read and which we didn't use in this text. Read it for us. And the first, let's check how did you understand how to read years. Okay, Nadia, please. And the last one, Nadia. 1974. Okay. Thank you for your help. And before our results, I'll give you your homework. At home, you will read this text one more time. And do the task. At first, retail it. What did Veronica retail it? Translate. Перевести. Retail. Пересказ. Молодец, Дима. Okay, retail this text and do the exercise connecting with the past simple tense in clause number 5. Retail it first and find some words for the year. These words in your text. Okay, and right now, please, at the end of our lesson, look, please, one more time. Let's talk in Russian. Look at me, please. Look at me. Аня, Надя. Let's talk in Russian. Let's talk about our results. Так, чему мы пришли в конце, в итоге, Ангелина, look, please, here. Основная цель наша была связана она была с тем, чтобы закрепить прошедшее простое время, да, через выполнение определенных заданий. Давайте мы поговорим по цели. Мы цели это добились сегодня? Да. Говорите по-русски своими словами. Мне кажется, мы закрепили прошедшее время и приняли ситуацию. Хорошо. Значит, Тёма, скажи, пожалуйста, первая задача была выполнена? Да, была выполнена. Что конкретно мы сделали? Мы повторили грамматику, ее правильность написания и все. Хорошо. В чем, кратенько, да, в чем смысл был повторения? Что повторили там? Мы повторяли правильность написания и... Какого глагола? Глагола did. Did – это вспомогательный глагол. Глагола в простом прошедшем. В простом или в прошедшем? В простом прошедшем. Прошедший человек, past simple tense. Прошедшее простое. Прошедшее простое. Хорошо. Окей, Полина, что хочешь добавить по первой части? То, что мы закрепили, как правильно пишут предложения в прошедшем времени. Какие? Да. Negative, positive and questions. Да. Правильно. Ну, ты мне повтори. Утвердительные, отрицательные и вопросительные. Хорошо, спасибо. Что касается вашего словарного запаса, Алина, слова, которые ты сегодня встретила в тексте, были сложные читать? Да. Не сложно. Сейчас попрошу
тебе прочитали эти три слова с транскрипцией. Прочитаешь? Давай. А, вот твои чёрты. Вот смотри, что это значит? Начиная дома, еще раз найти транскрипции и прочитать. Это чётче. Садись, Алина. Ну, по крайней мере, мы обратили внимание на то, что некоторые слова нужно еще раз найти транскрипции и их почитать правильно, что мы к этим словам вернемся. Я о них не забыла. Значит, ну и последнее чтение. Текст был адаптирован под ваш уровень, Благомер? Тебе было легко читать текст? А не надо было понимать некоторые слова, потому что это было чтение reading for specific information, да? У нас не было досконально понять каждое слово, я буду, что об этом уже беспокоиться. Но вообще в целом, ты понял, кто такой Элвис Пресли? Его, так скажем, основные вехи жизненные. Ну и кем же он у нас был? Писателем? Нет, а кем? Певцом. А пел какую музыку-то пел? Рок или рок? Вот Алина наконец-то хочет ответить, правильно? Ну да. Рок-н-ролл, хорошо. Вам понравился урок? Да. Дима? Да, понравился. Чем? Что тебе понравилось с уроком? Ну, тебе нравится, как мы используем компьютеры на уроке? Да? Сегодня мы это использовали по минимуму, да? Мы с вами проводили другие уроки, связанные с этим. Ну а вообще, нравится работать с компьютерами? Yes, хорошо. Так, ладно, мне понравилось. Хорошо, спасибо за ваши ответы. Домашняя работа перед вами. Thank you for your answers. Ну, спасибо нашим завучам, что они сегодня присутствовали. Я сначала не успела представить, я думала, что они не требуют представления, но все же это Галина Степановна, ваша любимая классная руководитель, и Татьяна Игоревна. И Наталья Александровна, спасибо, что она пригласила на свой урок. И вам спасибо за работу. Молодцы.